Люди ходят с паразитами месяцами и не знают об этом. Первые признаки глистов почти всегда путают с обычным недомоганием. Лямблии чаще всего дают вздутие, дискомфорт после еды, тошноту после жирного и скачущий стул. Аскариды могут вызывать боли в животе, внезапную тошноту и даже сухой кашель. Личинки мигрируют по организму. Острицы– это ночной зуд в области ануса, из-за которого портится сон и растет раздражительность. Если такие симптомы повторяются, это не случайность, а сигнал. Напишите паразиты. Отправлю инструкцию, как очистить организм.